Ну и как повелось, всем привет, шалом, шаббат, салам алейкум. С вами опять Артем. Если морда грязная, значит я уже в работе. Короче, мы на новом объекте, у нас такой домик, 6 на 5, 30 квадратов. Залито вон постамент, будем здесь делать новую печку. Какая это будет печка? О, это будет классная, маленькая, 3 на 3 кирпича, тепленькая, красивенькая. Короче, за весь процесс постараюсь вам, ну, чем больше показывать, тем лучше. Так что вы подключайтесь, смотрите, заходите, комментируйте, лайкайте. Всем мира и добра, до новых встреч. Я Артем, Беларусь, Осиповичи, печки-лавочки. Те, которые занимаются печами, каминами, комплексами барбекю. Мы не выращиваем свиней, курей, поросят. Может быть потом когда-нибудь, но пока вот это. Все, давайте.